Всем привет! Сегодня у нас 7 марта. Я иду на почту. Представляете, вышла и обалдела. Какая теплыща. Я не знаю, градусов 15 точно есть. Вообще тепло, можно в кофте идти. Но очень сильный ветер. И поэтому пыль какая летит. Ветер бешеный. Все высушил. Поэтому в кофте идти из-за ветра как-то боязно. А вообще очень-очень тепло. Реально, вот знаете, прям обалденно. Небо сегодня, видите, какое? Не очень, но солнышко, тем не менее, пытается выйти. В общем, мне прислали смс-ку о том, что пришел мой заказ. Дима заказывал себе динамик на свой телефон. У него Asus Zenfone. Но у него что-то с динамиком случилось. В общем, попала какая-то туда стружка металлическая или что-то, я не поняла, в общем. Вот. Ну, в общем, ремонт очень дорого выходит. Дешевле купить самим такой динамик и поменять. Дима говорит, меняется легко. Вот. И посылку заказали на меня, потому что у меня больше свободного времени. Я могу сейчас спокойно идти на почту. Вот. А Диме как бы сложнее, он на работе днем. Ну, я, конечно, на море загляну однозначно, потому что тепло. Я думаю, что сегодня можно поснимать море. Перейду на пешеходники и потом, в общем, по Крылова, как обычно. По Крылова и потом по Голубца и как раз до почты дойду. Вообще там надо дворами проходить, если быстрее. Через дворы можно пройти. Вот. Ну, посмотрим, как получится. В общем, я пошла дворами, так быстрее. Да и ветер здесь немножко поспокойнее. Там все-таки открытая местность, а здесь дома стоят. Поспокойнее здесь. Здесь вот такая вот пятиэтажечка стоит. Перед вами Крылова 83. Видно, что дом ухоженный. Наверное, хорошо обслуживает, хорошая компания. Ну а так тоже туечки, цветочки. Кое-что даже уже, вот смотрю, выходили. Розочки то ли высаживали, то ли что-то, то ли окучивали, непонятно. Видите, там сколько этих цветочков. Вон они. Вся полянка желтая. Космонавтов 34. Это общежитие. Ну, общежитие такое неплохое. Я там была. Здесь так всегда много машин. Вот в этой. Ну, а там у нас роща. Вот, туда вот выходите прям в рощу, вход. Ну, а за рощей сами знаете, что находится. Так, ну а мы идем в противоположную сторону от рощи. И вот она, наша почта. Вот она почта. Говорила, да, что это первый этаж пятиэтажного дома. Сейчас я вам покажу, какой тут адрес. Крылечко, конечно, тут такое. Лермонтова 80. Забрала я свою посылочку. Думала, я не успею до обеда. У девочек обед там с часу до 2. Ну, в общем, я успела, мне повезло. Что, идем к морю? Посмотрим, что там творится.
Вот она роща. Классно. Зелено. Не, ну реально весна вообще. Здорово. Какое дерево. Прикольно. Колючки какие. Какие колючки. Видите? Что это за дерево такое интересное? Очень-очень колючее. Ах, море шумит, я слышу. Шумит, шумит. Такие лавочки пустые. Но это они сейчас пустые. А потом, вот-вот уже скоро, лавочки не будут пустовать. Волны пенятся. Ой, какое красивое. Вот это да. Какая красота. Посмотрите, какая красотища.